Американские инженеры работают над проектом спасательного самолета. Предназначенного для помощи другим воздушным судам в полете, он способен сближаться с поврежденным лайнером, синхронизировать скорость и обеспечивать посадку на встроенную платформу. Специальные захваты, обхватывающие самолет, с боков фиксируют его и позволяют завершить маневр даже при ветре и турбулентности. В случае пожара или угрозы пассажирам предусмотрен переходной шлюз для их эвакуации в спасательное судно. После этого поврежденный самолет может быть отсоединен. Также рассматривается возможность применения такой платформы для приема космических аппаратов при возвращении в атмосферу.